Вау, как тут жарко. Ох, как тут жарко. Тут так жарко. Очень жарко. Ну да, тут жарко. Мы же уже прилетели. У-ху! Мы же уже прилетели, конечно, жарко. Мы же тут на островах. Все дела. Все такое. Ну да. Вы хотите в отель? Да, мы уже записаны. Ну все. Сейчас придут и ставьте багажи тут. Сейчас придут и заберут их в номер. О, классно, вот это люкс. Только, надеюсь, мы их целыми увидим. Конечно. Да, мы очень надеемся. Конечно, вы их целыми увидите. Не беспокойтесь. Только вот вы, наверное, думали, что холодно в самолете. Ну да. Да, а вот у нас уже тут не жарко, поэтому с малышей вы можете снять. Ой, да, спасибо, что сказали. А то у вас малыши станут сосисками на костре. Сосисками на костре. Да, поэтому так. Хорошо, спасибо. Да, это тоже отдайте, наверное, лучше. Ой, да, ну ладно. Да вы всю поездку с этим были, так что ничего страшного, уж поверьте. Ничего страшного, вы уж поверьте. Ну ладно. Пойдемте. Кто это? Кто это? Я аж до речи потеряла. Кто это? Ой, мамочки, как я перепугалась. Ой, мамочки, что это? Ой, какой классный. Какой он классный. Иди ко мне. Ой, он такой сладкий и правда такой хорошенький. И правда, милашка, не могу. Мама, иди посмотри. Не надо мне его сюда. Не надо мне его сюда. Какой? Нет, не надо, пожалуйста. Да ладно, ну ладно, чуть-чуть. Да ладно, мама, он просто к тебе перешел на ручки. Ну, да, довольненько миленький, да. Ой, вы хотите его взять? А то его тут кормят. Он дом очень давно искал. Ой, правда, но я не могу стоять. Он такой хорошенький, я не могу стоять. Мы его берем, мне его жалко. Даже вот вы коробочку взять можете. Ой, спасибо. Ой, спасибо вам большое. Да не за что. Ура, море, класс! Ладно, папа, вот какая водичка. Купаться идем. Это же самое главное. Зачем мы сюда приехали? Чтобы покупаться, конечно. Классно! Класс, море, как я это долго ждала. Мы тоже можем. Купаться. Да, мы тоже можем. Мы все можем. Класс! Так, вы там аккуратно. Сейчас надо, молодой человек, отойдите, пожалуйста. Так, надо вообще, сколько нас... Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тут стульчик вот тут, чтобы мы за вами смотрели. Вот. Зонтик. И еще для девочек. Надо еще столько стульев притащить. Еще
вот стол надо тоже перетащить вот сюда. А еще, дорогой, успокойся, море же классно. Но я все равно как-то переживаю, потому что, ну, дети надо обезопасить. Так, отойди. Угу. Так, я все сделал. Теперь я уже могу. Уху, как классно. И правда классно. И правда классно. Ой, он ее поцеловал. Мороженое, мороженое. Кто хочет мороженое? Вы хотите мороженое, малыши? Ой, ну все, я накупалась. Это, конечно, класс купаться. Ой, что-то я и правда накупался. Мороженое — это интересненько. Мороженое звучит заманчиво. И правда заманчиво. Мороженое, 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 мороженое. Да, и правда мороженое звучит заманчиво. Кто сказал мороженое мы в деле? Да, мороженое мы в деле. Так, надо их подвинуть чуть-чуть. Ну, мороженое входит во все. Мороженое входит во все. Вот вы заплатили же, да, за отель, за все. Ну да, конечно, заплатили. Ну вот, так это вам, как говорится, ну да, входит. О, тогда я возьму... О, с фасолью. Ой, фасоль с кукурузой попробуем. О, интересно, я с малинкой. И я тоже с малинкой. Я с кокосом. Я с вот этим фруктом, не знаю, как он называется. Хорошо. А вы что хотите? О, я хочу с вот этим, да, с кокусем. Не с кокусем, а с кокосом. Ой, да, спасибо, папа, с кокосом. Я тогда возьму вот это. Интересный фрукт. Ну, хорошо. Хорошего отдыха. Так. Ой, папа, может, смотри, из этой ракушки что-то мы сделаем? Сейчас, может, в ведерко поместится ракушки. Нет. Но я тоже тебе, сестренка, помогать ракушки буду держать. Помогать ракушки держать. Вот еще ракушка. Давайте, дети, не отстаем. Еще сейчас надо найти еще. Ой, это где-то тут у нас. Классно, классно, тут у нас, тут у нас. Классно, нашли ракушку. Вау, классно. Еще одна ракушка. Еще одна ракушка. Классно. Ага, классно. Камилочка, иди нас сфоткать, чтобы запомнилось, какие тут искатели. Ладно, хорошо.
Ой, вы молодцы какие. Так, фотоаппарат сюда. Так. Красота. Давайте что-то сделаем. Выбирайте. У нас одна веревка. Пока что. Сделаем. Вот такое. Папа, смотри, смотри. Папа, смотри. О, классно, подарим маме. Мама! Что такое? Это тебе. Ой, да, красиво. Это вы нашли? Спасибо большое. Красота, дайте поцелуй. Мои хорошенькие. Идите, найдите мне еще что-то. Мои искатели. Леон, ты где? Я чуть. Веревку нашел. Ой, шлепанцы сделал. Молодец, что шлепанцы сделал. Возьмем вот нет, такую ракушку. Смотрите, какие шлепанцы я сделал. Классно, да, очень классно. Дорогая. Ой, вы что-то еще нашли? Сделали что-то? Вот такие шлепанцы. Ой, красота. Я теперь буду самая красивая тут на море. Так, опа-на, это классно. Да, тут очень классно, мне кажется. Да, класс. Так, на малышей превыше всего вот это вот. Жилеты. Это на вас. Хорошо, а малыши девать куда? С ними тоже можно? Еще чего вздумали? С малышами вообще нельзя. С малышами вообще нельзя. Вы чего уж напридумывали, туристы? Ладно, хорошо. Не надо так горячиться. Так, кто хочет со мной? Я. Ну пусть они сначала. Идемте, мои хорошие. А я вас фоткать буду. Ой, ну да, у нас скоро будет альбом 200 страниц. Ой, да ладно вам. Садитесь. Садитесь, давайте. Хорошо, мы выбираем... да, мы выбираем красный. Давайте, давайте. Кто спереди? Я спереди. Хорошо. Давай. Только держись крепко, доченька. Хорошо. Хорошо. Ну, поехали. Уху! Уху! Ой, это классно! Это классно! Всем привет! Уху! Классно! Да, очень классно! Уху!
Классно! Уху! Ой, это и правда классно. Ой, было очень классно. Давай, вылезай. Да, это и правда очень классно. Классно! Не красно, а классно. Классно. Ой, забыла вас сфоткать. Но сейчас, девочки, вы точно справитесь. Да, справимся, папа, не переживай. Не переживай. Ну, им одним нельзя. Но они будут хорошо, да? Да, все будет хорошо. Раз, два, три. Поехали. Классно. Это так классно. Только все, я устала водить. Мало было. Мало. Папа, я сейчас с тобой. Давай. Не бойся. Все будет хорошо. Давай, маши всем. Все, вы готовы? Ой, классная фоточка. Не могу нарадоваться. Все, следующая фотка будет, как вы катаетесь. Ой, мои хорошенькие. Ох, папа, это очень классно. Классно. А что все с папой да папой, папой да папой, папой да папой, папой да папой? Ну что это такое? Папа да папа, папа да папа, папа да папа. Не подходит. Кто-то хочет со мной? Где мама? Я хочу с тобой. Пойдем. Мама, я хочу с тобой. Давайте выберем в этот раз фиолетовый. Ладно, мы тут одни девочки, но раз так, то да, фиолетовый. Почему бы и нет? Давайте спереди. Будет классно. Да, классно. Готовы? Раз, два, три. Начали ехать. Ого, класс! Ого! Мама, ну не так же быстро. Мама. Это уже страшно немного. Мама, не так быстро. Мама, не так быстро. Ну не так же быстро, мама. Все, приехали. Классно. Да, очень классно. Ну а что? Ты нас сфоткал, дорогой? Ну, у вас такие лица были, что было как-то фоткать надо. А давайте всей семьей. Можно же с малышами? Нет, я сказал нет. Ладно. Давайте. Хорошо. Мы вдвоем. Хочешь с нами? Ну да, если мы влезем, наверное. Ой, не влезем. Ну ладно, ничего страшного. Да нет, я, наверное, с мамой. Или с кем-то еще. Классно, сестричка, я с тобой. Буду. Так, давайте.
Мы на зелененьком. Да. Давайте, кто со мной? Я с мамой. Хорошо, давай ты со мной. Спереди будешь. Да, папа, я люблю спереди. Тут классно. Тут лучше всего. О, привет, доченьки! Привет! Так, да, нам, пожалуйста, еще один. Девочки, какой будем брать? Красный. Самый модный. Нет, давайте оранжевый. Ну да, оранжевый тоже ничего. Так, давай спереди. Я тут. Давай это сзади. Хорошо. Класс. Класс. Так, ну где там остальные? Привет. Да, привет, привет. Уху, классно вообще. Уху. Ну что, семья, вы готовы? Стойте, стойте, а сфоткать можете нас сфоткать? Смогу. Так, где там фотоаппарат? Сейчас сфоткаю их. Давайте, не помещайтесь. Поближе. Да. Все равно не помещайтесь. Еще поближе, да, вот так, наверное. О, отлично. Да. Все, я вас сфоткал. Ага. Так, это тут ихние фоточки. Хорошо. Все, вы готовы? Раз, два, три. Поехали. Сейчас мы тут разберемся с управлением. О, все. О, мы первые. Ого! Мы первые! Классно! Мама, не так быстро! Мы тоже разобрались! Уху! Уху! Фух! Вот это да! Ой, не говори. Ой, смотри, тут море, тишина. Вау. Ой, да, тут вообще тишина. Ой. Классно море. Классно. Сисичка с тобой. Ладно. О, я с вами. Уху. Уху. Ой, уже настал вечер, нам надо идти в номер. В номер? Ну нет, ну почему? Надо уже в номер. Ну нет, я вот поплавать. Что в номер? В номер, нет, нет. Да, надо в номер, уже поздно, вам спать надо. Мы же аж на
Мы аж тут на... Не. Мы аж тут на 10 дней. Вы чего? А, да, ну ладно. Давайте вылазим. Ладно. Надо идти в номер, так в номер.